Всем привет, ребята! Вы, наверное, замечали, бывает такое, что едешь на автомобиле ВАЗ, ну, у меня в данном случае Калина, едешь по кочкам, как будто в подвеске что-то шумит, но потом прислушиваетесь, что звук не в подвеске, а где-то в районе дверей. И сейчас я покажу, что это может быть. Так вот, едете, шум такой. А это вот что, ограничители дверей. Видите, он весь изношенный. Вот здесь вот должны быть такие силиконовые резинки, а их тут уже нету, они изношены и все. Вот новый ограничитель. И вот эти резиночки. Вот, он стоит где-то рублей 250, и сейчас будем их менять. Чтобы их поменять, в первую очередь нужно снять обшивку дверей. Вот у меня машина Калина. Вот в первую очередь откручиваем грибок, я его уже открутил, также вот кнопку стеклоподъемника, если у вас электростеклоподъемники снимаете. Дальше нужно вот аккуратненько вот эти вот заглушки снимать. Две заглушки. Вот, их снимаем, тут уже винты под отвертку их откручивать. Также нужно открутить вот эту ручку. Вот здесь вот тоже винтик. Его откручиваем. Открутили и вынимаем. Дальше откручиваем вот эти вот винты. Снимаем полностью ручку. Так. Дальше нужно просто отгибать уплотнитель. Он держится на пластиковых клипсах. Вот и все. Вот пока мы убираем. Далее берем для начала головку на 13, вот у меня с таким длинным воротком, и откручиваем вот этот вот болт. Вот видите, разобрал, у меня тут знаки бесконечности нарисованные от бывших владельцев, или даже доллары, или что это. Это бесконечный ремонт. Голос сверху. Вот, открутили вот этот болтик. Далее нужно головкой на 8. Вот такой маленькой головкой откручивать вот здесь вот два болта. Вот. Так вот они легко срываются. Далее руками. И еще если вот эти вот ограничители изношены, во-первых, и дверь не будет фиксироваться в открытом положении, и скрипеть будет при открытии. Открутили. Вот он. Видите, такой вот шум был на ходу. Вот по кочкам. Теперь ставим новый. Да, они все различаются. Передний левый, задний правый. В первую очередь, вот если тут наклеена этикетка, вот отклеиваем, иначе будет клинить при открытии дверей. Сразу ее вот ВДшкой какой-нибудь, проникающей смазкой, вот сюда вот смазать. Здесь тоже немножко. Ну и далее в обратной последовательности ставить. Так вот. Внутрь просовываем.
И прикручиваем. Для начала просто руками слегка наживим. И ставим вот это вот. Тут пока не затягиваем, проверяем, как она закрывается. Фиксируется в нескольких положениях. И самое главное, что она теперь стучать не будет, стоит намертво. Ну вот, все, затянул, поставил, и теперь смотрите, прям фиксируется очень хорошо. Вот первое положение, вот второе, и вот последний, третий. И уже так круговато открывается, уверенно, как на новой машине. Вот. Вот и все. Показал, как заменить ограничители, из-за чего может быть стучать что-то в салоне, в двери на кочках. Подписывайтесь на канал, пока. Теперь после титров давай покажем, как передняя дверь закрывается и как они там наварили. Давай. Выключи. А это вот меняли тоже на передней двери. Там вообще стуки были, но это я не стал снимать. Тут вот как было, и смотрите, здесь ее не меняли, а наваривали. Я не знаю, что с ней было. Ну, короче, это шов сварки. Такой вот колхоз был. Вот теперь новая.